5-й день переделки старенькой квартиры начался с переноса мебели из коридора в маленькую комнату. В коридоре отодрали обои, проверить масштаб бедствий. В большой комнате зашпаклевали все оставшиеся дырочки в стенах и покрасили еще раз потолок. Отшкурили всю старую мебель, которую решили оставить, обезжирили и покрасили ее в 2 слоя. Стены решили не шкурить, так как нам хотелось добиться эффекта декоративной штукатурки с песком, ведь времени на выравнивание этих кривых стен у нас совершенно не было. В этот день мы еще успели загрунтовать все стены в этой комнате, время еще оставалось, поэтому покрасили одним слоем деревянное окно в цвет мебели. Продолжение следует.